Автотранспорт завжди поліпшував наше життя. Ми без будь-яких проблем можемо долати будь-яку відстань. Але в сучасності є проблема довго чекати на зупинці. Тож бо дізнаємося у Дніпро чи є це проблемою. Перший відвертити на ході десятка взагалі поки загрузиться. Взагалі, всі маршрутки до загрузки. Десь стають на остановки, ти на нього не сядеш. Не віжу я ідеї. Там воюють, там ворують. Не весь девушка нравится, потому что некоторые автотранспорт вот, приходится ждать очень долго. Например, тот же десятый номер. Очень долго едет, мало того, что пока его дождешься, а потом пока доберешься. Вот, 25-й ездит вроде бы быстро, но водители не очень вежливые. Единица, ее практически нереально дождаться, она одна на маршруте. Вы знаете, я не знаю, конечно, но мне кажется, если бы они все собрались и приняли какие-то конкретные действия, не только на бумажке, то может изменения бы были. Честно, нет? Ну, потому что с утра еще более-менее, а в субботу-воскресенье очень плохо ходят. Особенно вот 25-й, да, допустим, я езжу на работу, то как бы я порой по три маршрутки пропускаю, потому что с черемушек комсомолец, с черемушки заряву набивает настолько, что на спортивной сесть очень сложно. Ну и плюс трамваи тоже у нас э, не ахти и вообще не ходят, они практически. Люди много в маршрутках очень. Поменяйте, пожалуйста, на спринтеры, комфортнее намного. Меньше толпы в маршрутках, удобнее ехать. Уезжаю с, с остановки Диспетчерская, и вот на этой остановке обычно толпы, такие народа, то это вообще проблема. Ну, трамваи ездят очень редко. 14-й наш муниципальный, который для ветеранов, не соблюдает график отправки с 4 часов до 6 на 29 маршруте, вот тот, который отправляется с площади, так там вообще ну, стоишь полчаса как минимум. А в дни погоды это, уже, это уже много. Много стоять, ждать нужно долго. Все набитые, транспорт ездит, транспорт ездит набитый, Еще хорошо. Я езжу с Карнауховки, очень плохо ходит. Девушка, пешком хожу. А вы замечаете, как люди стоят? Да, поэтому я хожу пешком. Частично по времени у них ходят маршрутки. Отражается на времени и на, я как бы сказать, на времени доб добирания на работу. Ну, в принципе, по графику идут, но так... Еще неизвестно как. Вот жду тройку. Ну вот минут, наверное, уже 15. Но можно было, конечно, еще побольше, чтобы ходили, чтобы людей поменьше было в автобусах. Было у нас прекрасно, маршрутки ходили. Это было самое прекрасное. Они ходили очень часто и было всем удобно. Я не знаю, зачем поменяли на автобусы, кому это нужно было. <estimate> Больше нравились маленькие автобусики. Было удобнее. Удобнее, потому что вы этого дольше ждать и чаще мы стоим. Днепропетровск как-то лучше работает автотранспорт чем у нас нет хуже ну то есть имеется в виду у нас в основном все маловместительные правильно а здесь как-то больше богданов таких ну, не совсем скажем так уходят редко поэтому люди набиваются сверх нормы Їдемо, стоять, толкаємося. Ну, люди визвіряються на водителі, хоча вони, в принципі, в цій ситуації не виноваті. Ну, Якщо чесно, то не дуже. Ну, іноді від водії бувають, ну, якщо чесно, грубувати. Аби вони трошки пом'якші були, люди різні бувають, я все розумію. Ну, але треба бути якимось доброзичливим спокійнішим і не таким, ну не, не такими хамами давайте будемо з того. Маршрутом 3А не удавлі Кстати, він їде маршрутка. Я якщо не уїду їй, я потім буду стоять час, щоб уїхати. Ну, я не знаю рішати. Рішати має транспортне діло, горі з полком, который нічого не робить. Сказати 50 на 50, я очень рідко їжджу, але но нормально. пока нормально. Утром очень тяжело слева уехать, очень тяжело. На работу опаздываешь, на занятия опаздываешь. А потом с города не уедешь в такое время. Карнаухов КД, баглей за баглеем. Две тройки, або одна, в лучшем случае две. Черемушки одна. С утра и вечером все дадут, а днем одна. Бо сами старики ездят, а кому они надо? Трамваи Презирают нас. Нет, не очень. Ну утром едешь на работу и нормально не уедешь. Очередя космические. Ну, там маршруток нету. Когда ну, как, конечно. Ну в основном.